Здравствуйте, меня зовут Айгуль, и в прошлом я аллергик с очень большим стажем, настолько большим, что моя аллергия переросла в бронхиальную астму. Я состою на учете по бронхиальной астме с 90-го года. Я перепробовала массу фармпрепаратов, антигистамины всех поколений, гормональные, народные и традиционные способы лечения, но все это приносило временный эффект. Пока в 2016 году я не попробовала удивительный продукт, минеральный комплекс на основе активного кораллового кальция от компании Beverly Club Shiseido Pharmaceutical. И буквально через 3 месяца я почувствовала огромное облегчение. У меня прошел кашель, аллергический ринит, конъюнктивит, прошла сезонная и пищевая аллергия. Я всем рекомендую этот удивительный продукт.